Ирис, Ирисенька, новое место обитания выбрала, да? Новое место обитания, Ирис. Что вас здесь так привлекло? Решила помыться? Ты решил помыться здесь, Ирис? Ирис. Вот так вот. Вот так вот. Ириска, Ириска. Ириска. Ну. Чудо. Ириска. Ирис, новое место обитания у тебя, да? Новое место? Мойка Ириски. Ирис, там сейчас воду могут включить. Неожиданно. Что будешь делать тогда? Эй, котенок. Новое место обитания Ириски. То ваза, то поднос. Ты чудо. Ладно, отдыхай.